Всем привет, ребята, это Дофа Трейдинг. Я не буду сильно сегодня размусоливать, сразу будем по делу с вами обсуждать, что у нас на рынке. Пока затишье перед бурей, очень сильно мы упали. Был эфириум по 4, да, все так быстро очень произошло. Буквально недавно мы торговались выше там 100 тысяч, 108 биткоин был, все было окей. И сейчас видим такую панику, неверие, и все как бы уже переключились на медвежий рынок, думают. Давайте посмотрим. У нас такой овервью рынка. Здесь мы с вами видим market cap. Мы обязательно посмотрим более детальный с анализом график. Что мы здесь видим? Вот хаи прошлого цикла. Market cap это приблизительно 2,8, да, 2,9, то есть 3 триллиона мы были. Сейчас, переписав немного хаи, мы ушли на коррекцию. Мы видели такое же падение, но оно было, конечно, не таким резким. Летом 2024 году мы видели такое падение, оно было не резкое, но длительное. В этот раз мы упали быстро и сильно, поэтому все очень сильно испугались. По страху и жадности сейчас видим индекс 27. Хотя, если посмотреть, как себя вел индекс страха и жадности, то мы падали очень-очень серьезно. Очень серьезно мы упали. Упали ниже 20, здесь индекс страха и жадности был 15. На минимумах он был 15. Даже летом, вы видите, летом не было такой картины. Даже летом, когда мы падали с вами в 2024 году, у нас индекс страха и жадности опускался, минимум это было 26, да, то есть такой диапазон 25-35. Тут мы прям в красную зону ушли. Вот вы видите здесь сам индекс, и сверху теперь, хоп, у нас есть цена биткоина. То есть такие критические значения, они обычно зачастую говорят о развороте. И экстремальный страх, жадность, это как раз таки когда 15, то есть это у нас был экстремальный страх и жадность. По CoinMarketCap индексу 100. Очень хорошо, что CoinMarketCap добавил вот эти вот метрики, это прям великолепно. Что это за индекс CoinMarketCap 100? Это по аналогии с S&P 500, где там 500 самых капитализированных акций, да, в этом индексе в разном соотношении. Вот у нас 100 криптовалют в этом индексе в таком разном соотношении. Вот, видите, биткоина здесь, в этом индексе CMS 167%. Дальше у нас идет на 9% эфириума, на 5% XRP и так далее. Здесь есть BNB Solana, Doge, ADA, TRX, Link, Leo и другие, это 7%. Вот кто в этом индексе. Давайте посмотрим, что тут очень интересного. Интересно то, что у нас, когда был 24 год и был такой мини-альтсезон, фейковый памп, индекс CMS дошел до 170. На этом всем деле мы увидели такой нисходящий флэт. Видите, то есть в целом альта сильно так не проседала. Мы впервые тут просели очень так сильно и резко. Но вы забываете, мои дорогие друзья, что рынок криптовалют, возможно, особенно новички это не застали, это такая вещь, когда криптовалюта может упасть, укатываться очень долго и потом полностью восстановиться за 2-3 недели. Да, сейчас очень плохие настроения. Мне это напоминает, конечно, 20-21 год, даже 19-й немножко напоминает, когда биткоин тогда упал, помню, с 13 на 10, а только после этого пошел памп. Никто сейчас не верит в рост биткоина выше 120, они еле-еле верят в то, что он пойдет на 120 и считают, что на этой отметке должен каким-то образом произойти альтсезон, и после этого мы должны упасть, только мы понимаем с вами, что 80-120 это очень близко, мало времени будет для альтсезона, значит на рынке должно что-то произойти такое, чего мы с вами не ожидаем. Пока биткоин-доминация, конечно, она не дает нам видеть. То есть мы видим, как на биткоин-доминации отражается то, что альту не пускают в рост. По факту, если смотреть, то альта, она скорректировалась просто туда, откуда начался рост в ноябре, даже за счет того, что в этот индекс в большом количестве входит там XRP, входит сюда Solana, ADA, а они не упали, XRP, и
ада. Поэтому мы видим, что всего лишь протестировали, грубо говоря, верхнюю границу этого флета. Кто торгует там на 5-минутках, там на часовиках, на 4-часовиках, знают, что зачастую мы можем вернуться на верхнюю границу флета или даже в максимальный объем этого флета и потом уйти в резкий разворот. То есть вот так вот за все это время выглядит у нас с января 24 этот индекс CMS 100. Сейчас индекс альтсезона 18. 18, ребята. Это, и тут, кстати, график, видите, Altcoin Market Cap и Altcoin Season Index. То есть мы видим, что значения капитализации альткоинов были порядка 1,6 триллиона. И индекс альтсезона тогда был 47. Он не был на каких-то сверх-супер больших значениях. И мы упали с 1,6 до 1 триллиона. 1 триллион был. И индекс альтсезона опускался даже на 15-16. Сейчас он 19. То есть мы в той зоне, где по логике вещей нужно покупать. Но сейчас настолько страшно покупать, что даже я удерживаюсь пока на данный момент от каких-то покупок. Я покупал на падении только очень ликвидные альткоины. Очень страшно покупать какие-то другие монеты. Я объясню почему. Все боятся и ожидают второй волны снижения. Вот мы видим такие вот historical values, да, исторические значения. Вчера у нас 21, на прошлой неделе 19, в прошлом месяце индекс был 28. И с high до low, да, high low. Значит, у нас индекс альтсезона здесь 87 был. Исторически это было 4 декабря 2024 год. Вот. Этих данных здесь нету, это за 90 дней данные. Мы можем посмотреть также, что сильнее всего выросло. Бера Форм, да, даже такие не знаю, Трамп. То есть вы видите, не все то, что растет, хорошие проекты. Если на это смотреть, то вот ОМ хороший, DEX хороший, да, я за ним посматриваю. Кава мы видим здесь, Monero. За последние 90 дней показали рост. XRP также и Cake. Вот зачем я здесь слежу, это действительно за Кейком, за XRP, за Monero, за Кавой, за DEX и за OM. Вот это вот хорошие достаточно токены. Другие, смотрим криптовалюты. Что у нас в падении? TRX, Litecoin, видите, то есть большая часть альткоинов, она в просадке. На альтсезоне у нас обычно все зеленое, здесь очень маленькие такие красные столбики и падение там порядка 10, 20, может 30%. Я это помню, я был в прошлом цикле, и я помню, как это выглядело. Доминация, та самая доминация у нас по биткоину выглядит вот так. Эфир 8,7, это вообще что такое? Это такой низкая доминация я даже и не помню. Биткоин 60% и альткоины, все, DeFi, DEX, все, что не биткоин, все это 30%, все, что не биткоин и не эфириум. Вот такую картину мы с вами видим. Ребята, вот альтсезон у нас был 17 год, вот у нас был альтсезон 21 год, и сейчас длительное время доминация растет. Она растет очень-очень медленно на самом деле, и мне кажется, что эта вещь рано или поздно очень сильно обвалится, это биткоин-доминация. Также мы здесь можем посмотреть график. Серым это график Others, то есть это как раз вот это вот все альткоины и все. И мы видим эфириум, просто доминация уходит куда-то вниз. То есть видите, какая раскорреляция? Биткоин идет вверх, а эфириум идет вниз. Но вы понимаете, что любая раскорреляция рано или поздно становится корреляцией. Что мы видим с вами, ребята, на биткоине? То, как я и говорил в прошлом видео, я не помню, оно было либо посередине недели, либо на прошлой неделе. Нам было крайне важно удержать цену 83. Мы не ушли ниже 83 на этой неделе, не ушли, вот сюда не свалились. Было тут у нас 83 200, но это все дело удержалось. Также, что еще очень важно, вот наши все EMA-линии, даже на дневке мы пока еще вот под 200, в районе 200 EMA-линии торгуемся, то есть пока ничего такого сверхсекретного и страшного нету. Что мы здесь с вами видим? Мы видим вот этот вот флэт, который вверху был, вот истинная его
граница, потому что тут начались первые проторговки, какие-то продажи и немножко цену остановили. Может, лимитки здесь стояли на продажу. То есть, а вот это мы видим вот такие вот ложные выносы за наш диапазон. Главное, чтобы эти выносы оставались ложными действительно, чтобы биткоин дальше не упал. Потому что если мы отсюда начнем падать, то биткоин прямиком опустится до вот этого блока 74, что я в принципе допускаю падение вплоть до 74, 69, это сильно не испортит на рынке какую-то картину. Но если мы коснемся 67, это будет очень-очень и, повторюсь еще раз, очень не очень хорошо. Не хочется видеть таких цен, конечно. 77 это крайне опасно, как для альткоинов, так и для биткоина и для всего рынка в целом, для его продолжения. Если посмотрим на объемы по биткоину, давайте их оценим. Это теперь уже график с объемами. Вот мы видим, что нас защищает от перехода в медвежий рынок. Вот этот крупный объем. Под него уходить нельзя, под вот эти вот все, под диапазон 70-50, вот в эту зону спускаться вообще нельзя падать. Также, что еще хочется добавить, вот так вот выглядят наши блоки. Сверху сформирован уже блок сопротивления 95-98. Вот также мы видим этот объем и здесь. Тут прорисовываются уже объемы, мы с вами их можем просмотреть. Вот на этом уровне был гэп, это 78 тысяч. Тут локально уже крипточайники рисуют нам вот такой вот восходящий канал после падения, да. Вот, но нужно понимать, что это не было прям падение. Почему? Потому что мы здесь упали, сформировали разворотную фигуру, выстрелили вверх, упали, выстрелили вверх, упали. Здесь еще раз упали, пошли в канал. Вы понимаете, что они рисуют вам, говорят, что это медвежий флаг. Но они не учитывают вот эту часть графика. И по большому счету это флэт. Флэт мы можем падать, но это крайне нежелательно. Если упадем ниже 83, тогда может начаться каскад, конечно. Но это не будет означать, что именно этот флаг медвежий, я на него не ставлю. Это не медвежий флаг. Медвежий флаг не так выглядит. Если бы здесь не было вот таких вот резких скачков, а был стабильный тренд, и после этого стабильного тренда у нас начал формироваться вот такой вот восходящий канал со слабой волатильностью, слабым движением вверх, тогда я бы говорил, что это медвежий флаг. А так это не медвежий флаг. Я жду восстановления по биткоину над вот этим вот блоком, над диапазоном 88 и 84 700. После этого восстановления я начну рассматривать на рынке покупки каких-то альткоинов, потому что сейчас опасно. Я понимаю, что нужно покупать, но опасно. Опасно, потому что если биткоин не восстановится и пойдет ниже, то альта еще сильнее просядет. А если мы начнем видеть уже разворот какой-то и восстановление, то будет понятно, что действительно мы развернулись и восстановились, лучше уже будет покупать тогда на развороте и на восстановлении. Чуть дороже, но зато с более глубоким понятием, что происходит на рынке. Также по эфириуму, да, эфириум чувствует себя хуже, но мы с вами все помним то вирусное видео, где я делал прогноз про эфириум, там идем на 900 или нет, и мы с вами обсуждали вот эти вот блоки с объемами и вообще вот этот вот огромный блок, да, который у нас начинается с уровня 1900 и вплоть идет до уровня 1000. И я говорил, что раскидываю лимитки в этом блоке, ну и если вдруг что произойдет, то в этом блоке тоже придется, конечно, покупать. Пока мы видим, что коснулись только одного блока, идет вялая такая реакция, но мы знаем, что эфириум он такой и есть, эфириум он и есть вялый. Сначала мы видим по эфириуму, как он плавно-плавно скатывается, флетит, но если он растет, он не растет так, что он там плавно-плавно, он сразу просто отстреливает вверх, дает огромные такие импульсы и улетает. Это то, что мы видим по эфириуму. То есть мы видим вот такие вот прям серьезные импульсы. Вы видите, каждый раз, когда растет эфириум, он растет вот такими вот импульсами. Поэтому не удивляйтесь, если вы вдруг проснетесь и увидите на рынке рост по эфириуму на 20, 30, а того и 40% по окончанию недели. Такое крайне вероятно,
на бычьем рынке. Ну, а если такого не будет, тогда мы с вами, конечно, подождем. Вот как эта вся ситуация была в прошлый раз, а потом пошло ускорение, две больших таких коррекции, и еще дальше пошел тренд. Вот, поэтому может вся эта ситуация заманить нас на, это может быть медвежьей ловушкой стать, что мы переписали минимумы, ушли за флэт, да, потому что тут у нас строгий такой диапазон, вот этот диапазон, нижняя граница 2300-2200 и верхняя граница этого флэта, она соответствует приблизительно отметкам 3800, да, где-то вот так вот, 3800, 2200, 3800, может это стать все, конечно, такой ловушкой для шортистов. Уже здесь на этом уровне много ликвидаций. Поэтому пока мы не вернемся в вот этот вот диапазон, который я указал, преодоление отметки $2050 и восстановление в этот блок, это первый звонок будет восстановление в этот блок, говорить о том, что рынок восстанавливается и вряд ли мы будем дальше падать и переписывать минимумы. Поэтому, ребята, я думаю, что у нас все будет окей. Запишу я более подробный прогноз, когда у нас станет понятно, что происходит. Я желаю вам всем удачи и огромного профита на рынке. Обязательно подписывайтесь в Telegram, переходите, оставляйте интересные комментарии, ставьте пальцы вверх, не ликвидируйтесь, ставьте стопы. Удачи вам на рынке. Thank you.